Даша пришел ко мне на работу. Я работаю второй день, сегодня увольняюсь. Вот. Показывай давай, что купили на завтрашний поход. Показывать, что ли? Ваша пора. Мы идем с палаткой на ночь. Сухари. Сухари. Но это Это не в домой. палатку, да. Нетрикс, спираля. От комаров. Без запаха. Угу. Вязанка. Молокуша. Сосисочки. В 2 раза больше молока. Я меняю. Всё. Салфетки попу утирать. Салфетка для интимной гигиены. О, то, что я хотела. Купаты. Мираторг. Ура, Колбаски домашние. Еще завтра зайдем за лепешкой Еще там печеньки есть. и за водой. Овсяные печеньки, Огурцы. картошка, Сколько? 3 огурца. 3 огурца. Ой, 3 картошки. да. И халва. Но это мне домой. Халва. И все. Что видимо? А вот же. Продвигаемся, у меня же влог. Снимай. Снимаем. Небольшой. У меня кепка. Это тоже есть. Total Black. Чем хочу передать привет маме, папе, Андрею, Алене, бабуле, Арсению, Арине, Яне. Ой, спасибо. За лепешкой. Нашли тандырную 35. лепешку. Теперь можно спокойно ехать, жарить купаты. Жарить, купаться. Кайфует, нравится дорога ей. В таком месте мы остановились. Прошли очень много, вот там вот камушки. Вот тут поставим палатку. Ну тут очень красиво, конечно. Внизу холодно. Welcome to my house, our house. Поставили палатку. Тут какие-то мошки, просто невозможное количество мошек, какие-то зеленые противные мошки. Я в первый раз приехал на природу. Неправда. Вот такая палаточка милейшего вида. Тут такие камушки, там лес. Ну, там еще тропинка есть. Мы подальше отошли, вот где палатку можно поставить и костер развести. Вот пирс. Вообще прелесть. Прелесть. Обзор. Рум-тур. Так, заходим. Тут у нас первая комната Ага. и единственная. Она реально горит. Было вот так, Лёша. Как? Так поверни так. Ну так, чтобы уж наверняка. Откроешь глаза, а я тебя поведу. Давай. Ну, Давай, закрывай. боюсь. Закрывай глаза просто. Закрывай. Закрыл? Только не смотри. Закрой. Закрыла. Не открывай. Ты так смотри, куда я иду. Ой, Лёш, страшно. Ну, Лёш, ну ты в отдельно несёшь. Я думал реакция. Ор. Лёш, закрой глаза. Не, кстати, привыкаешь, нормально вода. Истерика. Опа. Я не пойду туда. Вообще, да? Кайф. Мальдивы. Сними. Да, снимаю. Мальдивы, да? Хорошо. Давай.
красота. Очень тут круто. Вау, Лёш, это очень красиво. Водоросли? Нет, вот Они еще такие прочные. очень. Я на тебе. Ой, красивые. Я говорю. Вау. Такие мы дикари. Картошка там еще купатки. Очень вкусно. Я думаю, Поставили камень. Сюда поставим спираль, потому что мошек невозможное количество. Даш, покажи свои пальчики. Я набрала таких каких-то, я не знаю. хворост. Ну да, хворост, но это от чего, непонятно. Они такие легкие, такие трубочки легкие. Кустарник. Ну, не знаю, не знаю. В общем, таких штучек сейчас будем разводить. И вот с леса пень принесли. Такие вот. Финская свеча. Так, мы пожарили еще, ну, картошку достали. Мы ее в фольгу заворачивали. Лепешка осталась и сосиски еще. Поставили спиральки. Солнце уже садится. Мы переоделись. Сейчас пойдем чуть-чуть прогуляемся. Пошли набирать хворост. Мы зашли в лес буквально на минут 5-7 максимум. Меня 2 раза укусили, и один из комаров прилетел сюда. На запах крови увязался. Вообще, как звери просто налетели, облепили Увязался всю. черт за мной. Увязался черт за мной. Просто ужасно. Надо было бежать, просто уносить ноги. Так, вниз, значит, мы положили бумажку для розжига. Посередине мы кладем вот такой хворост. И еще посередине мы кладем вот такого типа кору. Вот. Первым у нас загорится бумага, потом хворост, потом загорится кора, и потом уже хватит жара, чтобы загорелся Там пенек. жук, Лёш, ты поджаришь жука Да, сейчас. там еще один был. Я их поджарю. Такая прожарка. Фу, блин. Продолжаю жаловаться. Комары покусали. Типа, вот такого характера. Они просто ядерные. Какая-то сказка, Лёш, вообще красиво. У нас как бы бумага картонная, поэтому она больше тлеет. А не горит? Нет, горит все. Офигеть. Бешено. Вот это. Это, видимо, туман. Ну вот просто на такое большое расстояние. Вот это костер наш. А вот это закат. Наш. Такой пенек Лёша принес с леса. У нас теперь такой стол. У нас нет чая, конечно, но у нас есть печеньки и вода. А точнее 2 пятилитрушки. У нас нет стаканчиков, поэтому мы переливаем в бутылку. Вот. Будем сейчас трапезничать, чаевничать. Ой. О-о. Так вот.
Огонь детям не игрушка. Разложили спальники, надели теплые носки. Вот, ничего не видно. Мы видели кошку. Лёша где-то с фонариком ходит. Кошка, кошка. Я снимаю, ну-ка посвети на нее. Вон глаза светятся, это кошка. Время 1:02, мы просыпаемся от этих звуков. Приехали какие-то люди. Писать, наверное. Кайф, вы все поспали. Проснулись, пописали, улыбнулись. Такая музыка у нас такая, холодно стало, капец. Соседи, блин. Еще орут. Еще музыка громко играет. Вот тут он ходил, тут трава собирал. Вообще недовольна. Всем доброе утро. Это было очень жестко спать. У меня болит все, как будто на камнях спали. Я проснулась в слюнях. Еще эти люди приехали ночью. Ходили около нас, ветки собирали, хрустели, слышно было. Прям рядом, прям вокруг палатки ходили. В один момент было очень холодно, потом стало очень жарко, потом очень душно. Но было всю ночь очень жестко. Моя шея болит, все болит. Вот ночью только... Ну, я просыпалась только вот один раз в туалет сходить и из-за вот этих соседей. Лёша сказал, он часто просыпался. Все, мы сейчас покушаем, да? И поедем. Это капец, конечно. Спина вообще ушла из чата. Там уже вовсю загорают. Время 8. Но сегодня очень жарко будет. Уже чувствуется, как жарко. Птица еще кто-то жужжит, кричит. С утра еще птицы как будто спаривались. Они просто так орали, как резаные, нафиг. Тоже сложил всю палатку, все спальники. Сейчас покушаем и поедем. Мы поедем. Все. 5 часов. Сейчас пойдем обратно к машине. Что-нибудь хочешь сказать? Покажи вид какой у нас тут. Лодки. Тут вон мужчины уже поплавали. Очень жарко, время 9 утра, уже печет сильно. Вон такие вот покатушки с утра. Пироги. С котятами. День, Лёша. Мне понравилось. Только ночью как-то холодно было, и у меня даже горло чуть-чуть першит.